Маємо гостя в студії. Це Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Вітаємо вас, спасибі, що з нами. Добре, є аж кілька моментів, які дуже необхідно пояснити нашим телеглядачам. Моменти, які стосуються взагалі тематики приводів, нібито. Для мітингів, які проходили на цьому тижні, вони так чи інакше пов'язані із фінансовою діяльністю національного банку. Цим принаймні прикривалися мітингувальники. Ну і звичайно, кілька вимог було у вкладників банку Михайлівського, і у зв'язку з цим вже фактично Верховною Радою ухвалений закон про виплати їм відшкодування. От хотілося б ваш коментар і з боку, все-таки якоїсь фінансової такої аналітичної грамотності. Ну, надо понять, что Верховная Рада согласилась выплатить деньги псевдовкладчикам банка Михайловский. Это крайне негативное uh -huh. событие, потому что люди руководствовали жадностью и глупостью, подписали договор, да, на территории банка, но подписали договор с какой-то рога и копыта. Рога и копыта потом исчезли. Uh -huh. а Вкладчики пришли к Национальному банку и говорят, дайте наши деньги. Uh -huh. да? Есть фонд гарантийных вкладов, и фонд гарантийных вкладов прекрасно работает. На самом деле, вот там какие-то люди сейчас протестуют, что-то требуют. Но в вот 2008 году, когда надра легла, да, очень долго решался вопрос. Сейчас вот, вот два две механизма очень хорошо отладили. Это uh -huh. субсидии и выплаты фондов гарантированных. Четенько-четенько все по графику выплачиваются. И все, кто были вкладчиками проблемных банков, uh -huh. все получают свои деньги. Другое дело, что эти люди, не будучи вкладчиком, получат свои деньги, хотя они были не вкладчиками банков. То есть государственным uh -huh. ничего не было должно. Но из денег налогоплательщиков было принято решение выплатить им тоже. Uh -huh. И это нелогично, потому что единственная мотивация для выплат им была политическая причина, да, успокоить вот эту вот тусовку на улице, чтобы, не дай бог, кто-то что-то не расшатал там. И это, понятно, политический интерес со стороны там парламента, президента и так далее. И логично, чтобы они за это платили, да? Они налогоплательщики, mm -hmm. потому что налогоплательщики все вместе, да? Ни вы, ни я не, не должны ничего этим людям. Эти люди знали, что они идут туда, где нет фонда гарантирования вкладов. Но они пошли туда, потому что там были очень высокие проценты. А теперь они пришли и говорят: а, ну вот дайте нам денег. Чого власне з політичної точки зору побоялася наша влада в такому разі, якщо ухвалила цей закон? Можливо, якби не заспокоїли людей ухваленням його, самі б люди вимагали чогось більшого? Ну, наприклад, більш активно наполягали б на відставці голови Нацбанку, Може. Ну, вряд ли это было бы руководство для парламента и президента, защищать Валерию Гонтареву, чтобы эти люди что-то не требовали. Поэтому, ну, у нас же там много непонятного происходило на этой неделе, там, с депутатами, которые выступали, которые не выступали, еще что-то, всякими планами. Просто вот вкладчики Банка Михайловска, это единственные идейные люди, которые были там на улице. Соответственно, они были активной частью. То вы думаете, что там были все-таки они? Ну, кто, нет, ну вот люди, которые хотят вернуть то, что они потеряли, понятно, что есть, потому что у них есть uh -huh. мотивация. Кому-то надо заплатить 100 гривен, чтобы он пришел, а кому-то кто-то может получить 200 тысяч гривен. Uh -huh. 200 тысяч гривен это хорошая мотивация для того, чтобы прийти и что-нибудь кричать. Uh -huh. Соответственно, эти люди действительно были идейные, если, ну, меркантильно идейные, но идейные. И это была единственная группа, с которой там, нельзя было на которых нельзя было махнуть рукой, потому что там дали кому-то 100 гривен, он пришел и ушел, а эти что-то хотят, да, угу. и эти считают, что им что-то должны. Соответственно, с ними легче вот так вот дать как взятку, да, и успокоить. Ну, то появляется так, что теперь мы маем платить, фактически мы, как на платоке податков, маем платить этим людям, чтобы заспокоить их, и чтобы... Державы більш спокійно в их политических амбициях. Да, именно так. И главное, во-первых, 1-2 миллиарда, ну, это вопрос принципа, да, для госбюджета всего это, mm -hmm. это не то, что скажет, заставит там МВФ сказать, нет, ребята, вы там расшатываете систему или Но вопрос, что тут мы стимулируем инфантильность и глупость, потому что мы говорим, да, вы вложили в МВФ ММ? нормально, мы вам выплатим. Вы там что-то поделали... Механизм еще, допуская забраты фонду гарантирования вкладов, забраты майно властники в банке, все. Що закрываются за какой-то причин. Цей механизм как-то или это совсем Не, это правильно, это правильно. И надо сказать, что за последнее время в плане регулирования банковской системы, в плане там ответственности э, в, э, собственников банков было сделано очень много. И в принципе это правильно. Просто тут, что мы имеем дело не с банком опять же, а мы имеем дело с непонятным там финансовыми компаниями около банка. Ну але в принципе люди вкладывали гроши самые в Михайловский, в другие -то... структуры. Які да, то, -то, -то на дело, что не в банк. Вот это ключевое. Mm -hmm. Потому что фонд гарантийных вкладов работает для банков. И люди знают, что вот когда они вкладывают в банк, у них есть гаранти гарантия вкладов на 200 тысяч гривен. Mm -hmm. А когда вы несете непонятно какому-то рога и копыта, у вас нет гарантии. Это тоже нормально. Потому что это рога и копыта. Да? Угу. Ну, проте люди перестали как так активно говорить выступать против э, таких высоких тарифов, які. Они уже отримали платіжки, отримали ціни отримали те, що вони э, в минулому місяці мають заплатити за опалення ще найменше. Ну, безусловно, ну, вопрос что эти то эти да люди не, про... ну, в принципе против тарифов никто не протестует, как оказывается, да? Потому что на самом деле, опять же, мы про Помним, прошлый год уже раз было в два раза повышение, не было никаких протестов, потому что хороший механизм субсидий, mm -hmm. очень правильный. И этот механизм субсидий, да, очень много семей в Украине получают, там действительно миллион еще идет. Но до этого государство, то есть mm -hmm. налогоплательщики mm -hmm. в месяц, субсидировали всех. И субсидировали, например, и мою бабушку, которая сейчас там 300 гривен в месяц платеж всего, а за счет каких-то переплат у нее вообще там пришла минус 1300 гривен. Mm -hmm. Но Класс. одновременно субсидировали и Юлю Тимошенко, которая живет в Кончезаспе и отапливает весь свой большой дом. Mm -hmm. И субсидировали те, кто этот газ и писал, что это на население, а отправлял на свои заводы. Тут чекайте, у нас субсидии действуют независимо от того, оформляют их люди, иначе бажаю его на их утримывать. Не, не, ну человек должен пожелать это немножко, да, нужно что-то сделать, да, как купил лотерейный билет, как в этом анекдоте. Mm -hmm. Поэтому если уж, ну оно там не такой сложный процесс на самом деле. И если, причем вы делаете это один раз, а дальше уже получаете, получаете и получаете, получаете. Поэтому, ну если уж вы считаете, что вы достойны субсидий и вам нечем платить, но это можно сделать пару телодвижений и получить субсидию. Uh -huh. А ось есть такая думка, я ее прочитал, но э, хочу, чтобы вы ее подтвердили, або спростували, что э, субсидии Ну, я цитую uh -huh. субсидії, це не вихід. Е, треба займатися. Ну, по перше, там енергозбереженням Це є, але ось, наприклад, в країнах Європи е, температура е, всередині дому вона нижча за нашу. Ось, наприклад, навіть в Британії вона 15 градусів. Це ну, не вірно. У нас найтепла температура по всій Європі. Та в і, і такої... що вам не подобається? Ну, любимо ми тепло. Ну так і Я взагалі за нього з півдня Мені треба було багато. тепло. はい。<laughs> Ну Доктор... вот, если вы хотите, чтобы было тепло, вы платите за то, что тепло. Да, Совершенно да. верно, что помимо субсидий нужно говорить о энергосбережении и повышении уровня жизни, это все надо. Но субсидии ⁇ это вынужденный uh -huh. механизм, когда сейчас вы должны повысить тарифы, чтобы эта вся экономическая система заработала, uh -huh. и чтобы убрать кусок коррупции, но и одновременно поддержать бедное население. На самом деле, это ведь во всем мире работает. Господи, да. Вот была история, когда Тигибко еще в правительстве uh -huh. Януковича пытался сделать эти субсидии и говорить, что ну, в Иране вы ранее уже сделали, да, в Иране uh -huh. подняли тарифы, хотя у них... Это чего, чего только газа. Они такие на вещи нам Да, и газа у них много. Ну, не, не могли, не могли очень долго, потому что вот политически чувствительный момент. Но мы видим, что это политически не чувствительный момент, потому что никто против этого особо не выступает. Хотя, да, вот те, кто не, до... не получают субсидии, я там, например, да, я буду платить больше. Но это справедливо. Ну, то есть, если картошка выращивается в Украине, это не значит, что вы должны платить за картошку 5 копеек. У нее есть цена. То же самое с газом. Власне, чому ми говоримо з фінансовим аналітиком про тарифи і про субсидії? Ну, напевно, тому що все таки доля вашої бабусі мене дуже зачіпає. Ми вітаємо її з днем народження, який вже як розуміємо прийшов. Ну, власне, долучайтеся до Фейсбук спільноти українського сегменту, підписуйтеся на еспресо і на наших гостей. Будете завжди в курсі, що відбувається в їх житті. Це важливо. Я ж так само хотіла б поговорити про те, що... Що відбувається з гривнею, коли під Нацбанк, взагалі, коли в центрі української столиці збирається велика кількість людей із певними, як на мене, неконструктивними вимогами. А ще й після того ці вимоги в основному задовільняються, якщо спостерігати, скажімо так, траєкторію її ходу. Ну, фактично української національної валюти, то на цьому тижні а, ну доволі таки велика амплітуда. Це обумовлено. Ясно, що у нас валюта психологічно, політично, надзвичайно залежна, але чи нормально що настільки? Смотрите, судя по всьому, протести взагалі ніяк не повлияли на гривну. Тому що та падіння в принципі, було аналогічним падінню всіх валют розвиваючихся ринків. Ані Они... реакція на Трампа. Потому что mm -hmm. Трамп обещает высокую инфляцию в Штатах сделать. Это приводит вот к таким последствиям, в том числе и падением и долговых обязательств, и валют всех стран развивающихся. Но mm доллар -hmm. якось стабилизовался. Доллар вырос. Вырос. Это хитро. Если у вас резервная валюта, если вы сам mm -hmm. печатаете доллар, и долларом пользуетесь все в мире, то ваша высокая инфляция приводит к росту вашей же валюты. Mm -hmm. Это американская особенность. Если в Украине печатать деньги, то гривна будет падать. Если Штаты печатают деньги и провоцируют инфляцию, а это, кстати, хорошо, им нужна инфляция, то доллар растет. Соответственно, доллар сейчас вот, когда Трамп приходил, там евро было 1,11 доллар евро, сейчас 1,06. Поэтому доллар очень сильно укрепился на этом фоне. И относительно всех валют. Фишка Украины еще в том, что вот все падало вроде как в корреляции, но украинская гривна начала падать за неделю до. И, Почему и вот так? Многие кивают в сторону Днепропетровска. Uh -huh. да, поэтому понять uh -huh. точно. Почему? Это сложно сказать. Но вот протесты вообще никак не повлияли на гривну. Ага. И на самом деле вот в конце этой недели гривна, если мы будем говорить про черный рынок, более-менее стабилизировалась. Она там вылетала 27,6 куда-то, ушла ниже 27, а на межбанке вылетала там 26 чем-то, ушла ниже 26. Ну так или иначе, почуйте, будь ласка, экспертную думку. Навіть не Гонтарева виновата в том, что происходило из гривны, а винен Трамп в Або гривня сама. Ну, є таке розумієш, що якщо Америка чихає, то весь світ простужається. Американська економіка слишком велика, і тому будь-які відвиження в цій економіці відражаються і на слабій економіки України. А ось, посилаючись на ваш Фейсбук, також ви писали про те, що цей знак, те, що долар буде укріплений, вже укріплюється, це знак того, що Меркель в Німеччині має піти на вибори. Не, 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 нет, нет, это, это совсем разное. Меркель будет рада, и Меркель а, рада, рада, потому что падает евро, падает угу. евро, повышается конкурентоспособность немецкого экспорта. Они uh -huh. больше могут продавать. Поэтому немцы выигрывают от этого, и все европейцы, в принципе. То есть, в принципе, из, через инфляцию э, в Соединенных Штатах вы выигрывают все? Выигрывают, uh -huh. например, Европа проигрывает, там Китай, uh -huh. Украина, вот все недоразвитые страны. Uh -huh. ну,